Добрый день. Мы продолжаем обсуждать одну из острых тем, которые обсуждаются в современном российском обществе. Это тема миграции. У нас в гостях сегодня Федор Бирюков, член президиума Политсовета партии «Родина», и Шарипов Карамат Бакоевич, председатель общероссийского общественного движения «Трудовые мигранты». Здравствуйте, друзья. Здравствуйте. Итак, у наших сегодняшних оппонентов существуют разные позиции по вопросу трудовой миграции в Россию. И, соответственно, я хотел бы начать с того, чтобы вы охарактеризовали позицию оппонента своими словами. Как вы видите позицию, в данном случае, представителя партии «Родина» по поводу миграции? Россия — страна, которая занимает практически по суше 3-е место в мире. Без труда иммигранта будущее России невозможно представить. Но сегодняшнее нахождение труда иммигрантов в России не только волнует самих россиян, но и волнует также нас, как организация общероссийского общественного движения, имеющая консультативный совет, проводит съезды, конференции. Мы считаем, что сегодняшний мигрант находится в рабских условиях. Поэтому мы стараемся, что как-то-нибудь найти общий язык не столько с властями, и, соответственно, найти с теми партиями политических движений, которые вновь образуются на территории нашего любимого государства России, для решения тех вопросов, которые мы сегодня видим. Основная масса трудоиммигрантов — это страны Средней Азии. Это люди, которые еще вошли в состав Советского Союза. По разным объективным и необъективным причинам они были обмануты в 1991 году, распад советского государства. И также они сегодня хотят создать свои государства, создают как суверенные государства, и создают. Но учитывая то, что рабочие места отсутствуют на территории тех государств, Узбекистана, Таджикистана и Киргизии, и есть соглашение межгосударственное, нельзя об этом забывать, между Таджикистаном и Россией, что сегодня открыты границы, безвизовое государство. Думаю, что чтобы не было такого хаоса, как сегодняшний безвизовый режим, мы поэтому предложили руководству России нашего и руководству Таджикистана введение более цивилизованный метод. Тот метод, который мы сегодня говорим, это введение визовый режим. Не тот визовый режим, который предлагает сегодня оппозиция России, а тот, который мы предлагаем. Это более цивилизованно. Это всем будет выгодно. И выгодно, в первую очередь, будет российское наше государство, российскому народу, и, соответственно, сохранить лицо таджикской нации на земле. Ну, то есть это ваша позиция все-таки, это не позиция Федора? Да. Хорошо. За Федора, можете озвучить вашу позицию по этому вопросу? Наша позиция следующая. Мы исходим из того, что Россия — это имперская цивилизация. И, конечно, такие меры, как введение визового режима между Россией и Таджикистаном, они не вписываются в наше мировоззрение. И я считаю, что это просто будет малоэффективно. Ужесточение подобного рода приведут просто к росту коррупции и к тому, что движение трудовых мигрантов будет больше зарабатывать на этих мигрантах. Я думаю, что это и есть главная цель моего оппонента. Мы предлагаем, в свою очередь, учитывая то, что Россия является инициатором создания Евразийского союза, а Средняя Азия — это регион, который, безусловно, относится к этому новому геополитическому образованию. Мы предлагаем, во-первых, ужесточение мер против нелегальной миграции, которая является не просто бесконтрольным потоком трудовых ресурсов, но и этнической экспансией, культурной экспансией в Россию. Несмотря на то, что мой оппонент говорит о гражданах Таджикистана как бывших гражданах Советского Союза, уже выросло поколение, которое никогда не являлось гражданами СССР, поколение нерожденных в СССР. Они едут совершенно с другим культурным багажом, с другим мировоззрением, в том числе их головы напичканы воинственным таким неоисламом, который предполагает жесткое противостояние, в том числе и с любыми формами российской государственности. Поэтому мы говорим «нет» нелегальной миграции во всех формах, и мы выступаем за создание механизма ассимиляции и интеграции тех людей, которые хотели бы стать частью российского общества, хотели бы здесь работать, но не в качестве именно рабов, какими они сейчас являются, а в качестве нормальных граждан. А другое дело, что Россия не нуждается в таком количестве трудовых мигрантов, конечно же. У нас порядка 5 миллионов только официальных безработных сейчас.
Я сам, в бытность студентом, работал дворником, прекрасно знаю эту профессию, и когда я вижу, что на клочке земли сегодня в Москве 5 дворников работают и не могут убрать там какой-нибудь лед под ногами, хотя их дергают работники ЖЭКа и так далее, я понимаю, что это все очень надуманно. И вот эта фраза, что России никак не обойтись без такого количества трудовых мигрантов, это демагогия, которая имеет целью прикрыть коррупционные схемы определенные и в том числе те задачи, которые преследуют вот организации мигрантов, как таджикские трудовые мигранты, потому что здесь мы имеем такой многоуровневый рабовладельческий рынок, которым завязаны и чиновники, и представители диаспор. Вот, господин Шарипов, он же гражданин России. Да-да. Вот, и тем не менее вы занимаетесь ввозом сюда таджикских трудовых мигрантов, которые, как вы сами говорите, плохо себя здесь чувствуют, которых унижают, которые используются на очень плохих работах за маленькие деньги. Тем не менее вы вместо того, чтобы помочь своим согражданам, соотечественникам остаться на родине и создать там условия для работы, привозите их сюда, где на самом деле их, конечно, никто не ждет, кроме полицейских, кроме чиновников, которые хотят на этом навариться, кроме вас, которые также зарабатывают на вот этом трудовом и нетрудовом ресурсе. Но я, честно говоря, когда озвучил был здесь, что это выгодно руководителям таджикской диаспоры введение вызове режим, я это просил своих коллег по работе, потому что об этом было заявлено неоднократно, когда были арестованы летчики. Мы выдали то унижение, которое происходило здесь по отношению к трудовым мигрантам. За 2 летчиков обменять там 1500 таджиков. Сказание господина Медведева, тогдашнего президента, что симметрично, что асимметрично. Это более подход к тому, что использование трудовых мигрантов в государственном конфликте. Сегодняшние трудовые мигранты в Таджикистане, они хотят возвращаться на родину. Я вам говорю, 90% мучается сегодня. Но сегодняшняя политика, наше любимое государство, Россия, в частности Кремль, и ряд партий, которые находятся еще, прошли 5% барьер, 7% барьер находится в Государственной Думе, они не хотят, чтобы была введена вызовый режим. Мы хотим, не хотим, это будет когда-то. Придет новый президент в Таджикистане, в Узбекистане, в Киргизии. Этого создано, потому что там будет создана очень большая экономическая структура, в частности, будут рабочие места, они будут возвращаться назад. Сегодня не более 300 тысяч, я вам говорю, не более 300 тысяч таджики нуждаются выехать с Таджикистана, но не 2 миллиона. Поэтому введение вызовый режим, по том принципе, который мы предлагаем, это к тому, что готовиться надо руководители России и Таджикистана, плодотворно работать со своими кабинетами, значит, не обижать людей, создать рабочих места, создать именно тот финансирование, который поступает с Запада. Очень большое количество денег поступает из Запада в Таджикистан, вы знаете, для того, чтобы поднять народное хозяйство, в первую очередь, создать те же заводы, фабрики. Это деньги все, как благодаря сегодня Таджикистан, как коррумпированная страна, в том числе и наша Россия, они исчезают, не доходят до простого человека же. Ваш оппонент вам высказал определенные претензии, связанные с тем, что мигранты никак не интегрируются в современное общество, что от них существует в том числе и общественная и социальная опасность, что они занимают рабочие места, которые могли бы занять безработные жители России. Прокомментируйте этот посыл. Смотрите, там цифра была, 5 миллионов населения России нуждается в работе. 5 миллионов стоят на бирже. Я вам говорю сразу. 5 миллионов работать не хотят. Если сегодня партия Родина, оппонент наш, предлагает, что да, я готов завтра представить там 50 или 500 или 600 или 1000 граждан, которые готовы работать на тех местах, которые работают сегодня таджик, я готов освободить, и достаточно мне хватает к тому, что с людьми разговаривать, эти места будут предоставлены российским гражданам. Я вам уверен и скажу на 108% к тому, что те граждане, которые 6 миллионов, их количество станет больше, но они работать никогда не хотели и не будут работать. В первую очередь, в чем причина? Причина в том, что вы знаете, что у нас очень большая задача совместно с вами. Для того, чтобы люди пошли на работу, надо посмотреть, что происходит за МКАДом, за кольцевой дорогой, как люди живут в этих условиях. Это не виноваты трудовые мигранты. В каких условиях живут? Тоннами продаются спиртные напитки, тоннами. Это не наркотики, которые как обвиняют Таджикистан, как кто привозит трудовых мигрантов. Дальше смотрите, что получается у нас. В каких условиях живут дети. Как продаются дети на Запад,
Я имею в виду, что в Америке, как по отношению к российским детям издеваются американцы. Вот сегодняшняя демократия, которую Россия хочет, наша Россия. Поэтому я считаю, что обвинить в том, что люди приезжали, что совершают преступления. Я недавно слышал, что прокурор Москвы там делал такое заявление, как будто там практически каждый второй мигрант совершает преступление. Нет, 100 мигрантов, если совершают преступление, по их сводкам, то 60% они невиновны были, но они оказались в тюрьме. Они беззащитные, потому что кому-то надо было получить погоны. Нужна была наша сегодня коррумпированная система миграционной службы, нашего российского, что человека можно депортировать. Это административное правонарушение, но есть уголовное. Я не уверен, что человек на остановке кого-то изнасиловал среди бела дня. Но таких дел тоже я встречаю. Но когда я встречался, буквально прилетел с Уфы, наш депутат республиканского заказал таджика, потому что его любовница хотела выйти замуж, и вышла замуж, и родила ребенка от таджика. За это он мстил за наркотиков. В отброс наркотиков молодой парень таджик, 32 года, получил 8,5 лет. Мы судимся там, да, наши адвокаты московского поехали. Поэтому я говорю, что сегодняшние мигранты из Средней Азии, это выгодно нашего России и наше российское общество. Но еще раз говорю, надо более цивилизованный подход. Цивилизованный. Сегодня то, что делалось, это абсолютно это первобытное общение мне напоминает. Это практически первобытное общение. Другая сторона, еще раз повторяю, если вы готовы ваши специалисты работать в тех структурах ЖКХ, в магазинах из числа граждан России, в любое время у нас сайт работает практически круглосуточно, мы открываем вакант, замена гражданина Таджикистана на гражданина России, независимо, что русскоязычные, не русскоязычные, или русские, национальности русские. Таджик готов предоставить свое рабочее место гражданству. Ну, скорее всего, это не получится, потому что желающих очень мало. Не, ну вы априори говорите, что не получится. Можно попробовать, кстати. Вы Я заявляете, пожалуйста, что миллионы людей не хотят вакант работать. у нас, вакант будет написано, что предложено российским гражданам. Пособие по безработице для тех, кто стоит на трудовой бирже, на бирже труда, настолько ничтожно, что просто невозможно на него жить. И это там не Скандинавия, где можно всю жизнь пробыть в статусе безработного и прекрасно существовать. Не забывайте, кроме этого пособия, еще получают пенсии от своих бабушки и дедушки. Вот дети, которые сейчас дома лежат, не работают, они еще их пенсии забирают. И насильно забирают. Миф определенный. Есть, конечно, категория там алкоголиков, каких-нибудь опустившихся людей, которые живут за счет детских пособий, отнимают там пенсии у бабушек, у отцов и матерей, но это как бы маргинальные части общества, которые не играют роли в общей картине. Миллионы людей сидят без работы, кстати, увольняются с работы. Например, в сфере общественного транспорта такое происходит во многих городах сейчас крупных, когда действительно мигранты приезжают, зачастую они, кстати, не знают ни городов, ни правил даже дорожного движения, они замещают вот эти места, на которых работали местные жители, за счет того, что они готовы работать в разы за меньшую зарплату и не нуждаются в нормальных условиях жизни, готовы жить в бараке. Они вытесняют квалифицированных водителей в своем авто и готовы работать сутками. Потом они врезаются в какой-нибудь столб и гробят жизни пассажиров. Вот так происходит. В Москве я часто езжу на общественном транспорте, и я вижу, как действительно идет замещение, и я вижу, что существует солидарность между, значит, гражданами, выходцами из Средней Азии, я не знаю по виду, кто это, таджик, узбек там, и так далее, но вот заходят молодые парни, перемигиваются с женщиной-водителем, это было на прошлой неделе, и не платят за проезд. Соответственно, платят за проезд другие люди-москвичи, которые просто вынуждены там платить больше, потому что тарифы повышаются. За то, что они трясутся в этой маршрутке, которая там уже давно не требует ремонта. Но это не нужно, потому что ваши соотечественники готовы работать вот в любых условиях вообще. То есть они захватывают рынок труда. И я с вами согласен, потому что 5% всего наших соотечественников работают с государственной структурой. Я имею в виду востребованные. 5%. 95% наших соотечественников работают у инвесторов зарубежных. Я неоднократно повторял. Что такое инвестор зарубежный? Я турок, я китаец, у меня денег, я инвестирую. Я готов брать сотни тысяч мигрантов, они берут. Это рынки, это строительные компании. И туда не идут ни один, значит, соответственно, гражданин России. Или даже русскоязычный будем называть. Потому что вот здесь слово о русском звучит больше. Что Россия — это русское государство. Нет, Россия не русское государство. Гражданин России, да. Давайте употреблять. Будем говорить как американцы. Я не делаю разницы, да. Вот это Россия, да. Вот дело в том, что инвесторы, когда уйдут, у вас не будет поток мигрантов. Востребованы не будут в России трудовые мигранты.
Территории, которые сегодня захватили все рынки, это зарубежные инвесторы. Надо с ним вам воевать, а не с простыми детьми, которые из Таджикистана, с Узбекистана, с Киргизии, из Молдовы приехали. Вы же знаете, что последние буквально 5-7 лет нет трудовых мигрантов с Азербайджана, нет с Армении. Это мизерное количество. Их нет, потому что нет там ресурсов. Ресурс, рождаемость достаточно для Азербайджана. Мне кажется, они заняты просто в других Они сферах. заняты, нет, ну нет, простого, как без гражданства нет. Что можете сделать после того, когда все мигранты уйдут? А только на Северном Кавказе проживает более 100 наций народностей, в курсе, да? Они Дагестане тоже 114. мешают. А это Дагестан, это Вы Ингушетия, сейчас утрируете это Адыгея. все. Во-первых, никто не говорит о том, что мигранты должны Дальше уйти. татари, башкиры. Миграция, А как не уйти? вы сейчас разделяете уже, значит, Россию. Мы вообще против вот этого национального деления, которое досталось нам от Советского Союза. Это неправильно. И то, что я говорю, слово «русский» употребляю приоритетно. Мне не нравится слово «россиянин». Я предпочитаю называть всех нас русскими. Так и есть. И в мире нас считают русскими. И это не исключает того, что кто-то русский, великоросс, кто-то татарин, молдаванин. Язык или общения даже русский достаточно. И менталитет. Так вот, проблема в том, что в частности, таджикские трудовые мигранты, которые приезжают сегодня, они несут чуждый менталитет. И они не хотят вести себя в соответствии с теми традициями, которые сложились веками. Вы вот протестуете против введения экзаменов для водителей о знании города. То есть человек должен просто сесть за баранку и, как всегда, дорогу покажешь? Спрашивает. Ну уж куда? Я вот сажусь в такси, я не хочу показывать дорогу за свои деньги еще. Я хочу быть уверенным, что меня доставят по тому адресу, который я сказал. Но нет, потому что водители, которые приезжают из Средней Азии, я повторяю, они готовы работать за меньшие деньги, в худших условиях жить, они захватывают рынок, вытесняют людей, которые работали десятилетиями в этих автопарках. А заменить? На кого их? За кого заменить? Даже при том, что он не знает историю, не знает, но он же знает баранку, знает то, что едет. Он не знает, куда ехать. Начнем с того, таксист Ну, не во-первых, должен. маршруты, вы знаете, плохо, не более 3 километров маршрут, вы знаете. Все маршрутки не Такси, более 3, меньше такси. даже. Это одна страна, и в обратную сторону они едут. Они все прекрасно знают. Маршрут это принадлежит представителям погонах, мы образ погонах. Начальник, допустим, Одинцовской ОВД имеет 12 маршруток, которые на них едут таджики. Вы все время говорите, что кто-то виноват. Да почему Вот я говорю, людям платят, выходите они на деньги геополитический не уровень. предлагают деньги. За что вы отвечаете? Вы призываете просто тупо вводить визовый режим. То есть ширму создать и сказать, что у нас теперь визовый режим, все, проблем нет, все остальное это как бы там издержки производства. Абсолютно вы не правы, потому что и вызовый под режим я это- освободил и много из создать политиков. новые коррупционные Много из механизмы. политиков, которые тогда вообще были предвыборной кампании. В декабре был выбор, соответственно, 2011 года, у нас проходили Государственные Думы же. Да. Я им помог, чтобы больше они не произносили слово «вызов» по отношению к того государства, особенно Таджикистану. Я им помог в этом. Уважаемые, мы предложим вам вызов, как национальный, допустим, диаспора, но мы будем делать более его цивилизованно. И предложим наши пункты прекрасно. Но то, что они предлагают в один день закрыть, значит, вызов всех это или 76-х, или 86-й, или, значит, Чкалус, загружать людей, вывести в Таджикистан, в Узбекистан, в Киргизию, мы этого не хотим. Давай более. Это, в таких случаях теряет лицо русский человек, в первую очередь. У нас есть Другого выхода- государственная концепция миграционной политики, там, которая подписана президентом, которая реализуется, и там ничего подобного нет. Вы, я не знаю, чьи, так сказать, фантазии повторяете сейчас. Речь не идет вообще о вот такой жесткой депортации в один день никого. Знаете, это из разряда неких предположений и планов каких-то людей отдельных. Но мы живем в ситуации нового мира. Мир открывается. Все равно визовые режимы, которые вы предлагаете, это может быть как временный режим исключительно. Абсолютно, Но да. К по трудовым моему мигрантам глубокому убеждению он не приведет к желаемым результатам, желаемым для народов. Он приведет к обогащению очередных, значит, персон, которые будут просто сидеть на этих кормушках. В этих Находясь там мы в России, мы не будем обогащаться, потому что Вы- они будут находиться на родине вы, же. находясь в России, курируете как раз эти потоки Да, миграционные. мы Вы курили, давно бы занимаетесь- такие Вместо вопросы того, не чтобы, возникло. например, создать программу, внятную программу репатриации соотечественников или создания достойной инфраструктуры здесь, вы чем занимаетесь? Занимаетесь тем, что говорите всем патриотам, не надо нападать на мигрантов, вы там не муссируйте информацию, что кто-то на кого-то Дружинника напал. уберите, да, сказал, да. Дружинников убрать вообще. Зачем То есть, дружинники нужны? А почему нет? Дружинник это Зачем тогда власть, когда у нас помощь достаточно полиции. 1 100 000, получается, МВД с погонами. Ну, у нас большая страна, большие города, все увеличивается и не справляется. Человек должен знать в погонах, уважать, вот идет. А другой ходит с повязкой. Дружинник это несовременный придумок. На Северном Что Кавказе в придумали. В Советском Союзе была Вот знаете, был такой, значит, у нас лидер ОПГ Сапог, в курсе знаете, да, Сапог? А почему молчали после того, когда совершил убийство, он русский, Сапог или славян,
убивал целую семью своей банды, и казачи, которые мы сегодня приветствуем, ходят патрулируют по всему Северному Кавказу, вплоть до Сочи. И каждого вызывает не русского, давайте сюда, значит, вы неправильно находитесь, там свои там права качают. У нас что, в стране так сильно нужно казачье формирование? Я думаю, что при всех то, что мы имеем сегодня, МВД, ФСБ, КГБ, Минобороны, достаточно структур. Надо обязательно нам добиться, потому что дети сегодня шли и оставались в населенных пунктах, россиян наш, и не возвращались как мигранты в Москву. Надо, как забрали в хрущевские времена, паспорта им не давали же. Они там находились столько времени, сколько надо было. То есть, извините, я вас перебью, да. то есть мигрантов мы через визовый режим легализуем, а гражданам России мы запрещаем перемещаться по собственной стране? Последующие адаптировать граждан, чтобы остались в России, надо убедить, что они еще остались, не останется. В тех районах, которые сегодня нехватка населенных пунктов, у нас пустует полностью. Что выехали туда мигранты. Может быть, Без несколько Чернозома, острый вопрос. Калуги, да. А почему бы гражданам Таджикистана не остаться в Таджикистане в таком случае? Я еще раз говорю, что политика сегодня, которую Таджикистан проводит, абсолютно за 20 лет невозможно строить государство. Таджикистан тем более. Россия большая страна. Это плюс того, что благодаря сегодня нефть, газ, мы здесь разговариваем, у нас нет голодных детей, у нас хоть есть более-менее медицина, но в Таджикистане практически то, что есть, оно было заморожено благодаря той же таблице Менделеева. И сейчас заморожено. Нам не дают идти вперед. Это по моей информации. Сегодня диктуют нам американцы, китайцы, там Россия. Поэтому Россия должна быть ресурсной базой для ресурсов нет. Россия должна владеть. Если Россия просто, мы говорим, потому что сегодняшний Таджикистан, это только может быть создать, это моя точка как человек военный, только с условием, что совместная наша работа с Россией. Таджикистан будет сохраняться. Но сегодня Таджикистан предлагает различные варианты, в частности денежные, как дотации, большое количество денег, готов Таджикистан идти то к китайцам, то, соответственно, к американцам. Вы не забывайте мнение большинства мигрантов, 2 миллионов более, они хотят быть с Россией. Поэтому мы предлагаем вызовый режим более цивилизованный, который будет... Они хотят быть с Россией или быть в России, это очень важно. Они быть с Россией. Возвращаться все хотят домой. Я еще раз говорю, возвращаться хотят домой. И сегодня, если будут рабочие места созданы в течение 2-3 лет, и достаточно будут созданы, я повторяю, не более 300 тысяч граждан, они должны покинуть территорию России. Но мы не готовы к тому, что ответить за самое главное. Но 1 миллион граждан Таджикистана получили гражданство. Они, скорее всего, в России останутся. У каждого по 2, по 3 или по 4 детей. Да, и второй брак есть. И там жена, и здесь жена есть. Тем не менее, вот вопрос у меня к обоим оппонентам. Как вы считаете, существует ли этническая преступность? Кратенько. Безусловно, существует. Вы считаете? Этнические преступности были и в советские времена, и сейчас есть. Нет, сейчас существует или нет? Абсолютно есть. Абсолютно. Вопрос второй, на который уже более развернутый ответ. Как вы считаете, связана ли этническая преступность с потоком нелегальной миграции? Конечно. Потому что, как вот и мой оппонент говорит, что в Таджикистане, в частности, и в других государствах, откуда к нам поступает вот такая вот большой ресурс рабочей силы, нет работы. То есть едут люди, которые не нашли там свое место, они уже определенным образом мыслят, они как бы обиженные люди. И вот и господин Шарипов говорит все-таки с позиции жертвы, что уже плохо. И когда они приезжают сюда, они сталкиваются, разумеется, с рядом проблем, которые не улучшают их мнение, не улучшают их настрой по отношению, в том числе к коренным жителям. Многие из них воспринимают нашу страну как некий такой враждебный плацдарм, где надо поработать и как бы вот и что-то делать потом. Они не знают, возвращаться ли на родину. Или, конечно, здесь созданы условия для такой, как бы скажем, плохой, но жизни. У них там жизни нет. Они действительно высылают деньги и готовы вот трудиться как муравьи, на самом деле, у нас. При этом пополняя, конечно, отчасти армию преступников. И преступность есть организованная, неорганизованная. То, что мы видим на улицах и получаем информацию из СМИ о нападениях с участием мигрантов, это же есть. Нельзя сказать, что это выдумано журналистами или какими-то политиками. 0,2% в общем количестве штатов. 0,2%. А прокурор Москвы говорит другие цифры. Ее попросили сказать. Ну почему? Тогда любая статистика в пользу я дам завтра прокурору 20 мнения, уголовных дел, которые готовы его стоять в суде и защищать человека. Вы понятным образом защищаете, значит, свой электорат, скажем так, людей, с которыми вы работаете. Это преступник, понятно. Но люди, которые живут в плохих условиях, они, конечно же, являются зоной риска и ресурсом для выполнения преступного мира. Это совершенно точно.
И вот что такое визовый режим в вашем понимании? Это создание, во-первых, некого кордона дополнительного, которым будут с людей брать дополнительные деньги еще за незаконные механизмы проникновения в Россию. И плюс это позволит уже как бы всем официальным лицам и вам говорить, что мы же решили проблему, как бы, а все остальное вообще не существует, как это часто бывает. Правильно было сказано в нашей виду, что ОПГ слишком развит среди трудовых мигрантов. В частности, они угрожают, унижают, уничтожают собственных граждан, берут их деньги. Но опять, ничто не делается без помощи властей. В этом помогает власть Таджикистана, как представители МВД, миграционной службы, мы же общественные деятели. В этом помогает и внутри наша полиция, которая, когда говоришь, почему на Казанском вокзале человека вам отдали, делал сотнями документами фальшивых, на следующий день обратно продолжать. Мы отдаем власти. При этом принимают участие общественные деятели, принимают адвокатов. Дальше прокурор не хочет заниматься. Это один факт. Дальше то, что касается вопросами вот вашего, значит, как основном ресурсе для того, чтобы Россия нуждается или не нуждается. Россия нуждается, еще раз повторяю, в трудовых мигрантов. Не в таком количестве. Нуждается и в большем количестве, потому что впереди нас стоит цифра 25 миллионов. Эта цифра озвучена господином Путиным. 25 миллионов. Я вам уверен в том, что в 2015 или 2017 году будет требовано с Таджикистана от 5 до 6 миллионов, если у нас будет население 8-9 миллионов. Потому что сегодня в Таджикистане практически все работают. И в пенсионном возрасте работают, и не пенсионные. И женщины хотят приехать работать сюда. Только нужны они, чтобы это все было сделано нормально. Они вынуждены, потому что когда по восточному закону и по мусульманским нашим, когда мать, уже пожилая женщина, отец пожилой, мы обязаны их кормить, мы их не бросим. И не исключение того, что Таджикистан сегодня не имеет даже ни одного детского дома, где дети там, допустим, находятся брошенные или беспризорные. Нет в Таджикистане. При нынешнем, даже когда 45% ВВП благодаря мигранту поступает в Таджикистан, ну, с учетом этого даже, у нас детей не бросают. Таджикистан свою вот эту критическую массу выдавливает в Россию совершенно целенаправленно. И здесь уже есть беспризорные, есть люди, живущие в нечеловеческих условиях. Вот. И вместо того, чтобы все-таки как-то решать проблему, вы хотите все это застолбить, устаканить и сделать, прийти к статус-кво постоянному, что вот так будет всегда, только давайте, значит, мигрантов вообще не трогать и платить им там больше денег, да, и вовремя. А все остальное вот оставить как есть. Только еще создать дополнительные предлагайте бесплатно механизмы. Нашим гражданам деньги, они будут отказываться. А с чего вы взяли? Наши граждане бесплатно, они хотят деньги. Они хотят за свой труд. Они трудятся 10-12 часов в сутки. Они за это получают. Они живут в одной квартире, там 20-30 человек. Они живут в подвалах, помещениях. Им это не стыдно. Потому что дома остались дети и жены. Если мы спасем это поколение, то с последующим поколением будем работать в Таджикистане. Это 9 класс, 10 класс, 11 класс. Это русский язык, это программа, это специальность. Постепенно, значит, выбирает он. Пускай одновременно ведут английский язык, пускай ведут китайский язык. Пускай выбирает страну. Я уверен, что 90% таджикистанцев будут выбирать Россию. А почему не сегодня Таджикистан-то? российское население, Почему 90% не выберет 90% российский простой народ, после того же, когда узбек был избит, я уверен, что поддерживает, чтобы больше было из республик Средней Азии, чем из Китая. Но дело в другом, я говорю, Россия, страна, которая наподобие Китая, это большое государство, тот с большой инвестицией, с большой населением, Россия с большой территорией, с меньшим населением. Давайте подумаем, как, значит, заполнять. Да, это то, что у нас Надо есть. увеличивать российское коренное население в первую очередь. Каким образом? Каким образом смотреть? Каким Механизмы образом, когда сегодня известны. рождаемости, это мы знаем прекрасно. Каждый год больше 32 тысяч погибает благодаря ДТП. А спиртные напитки больше. Нельзя же вот сегодня борьбу вести, можно борьбу вести. Вот смотри сейчас, что произойдет, если мы сейчас сигареты все остальные убирать в июне месяце этого года. Это 75% курящих пьющих. Это удар по будущей цивилизации нашей России. Тогда тут мигранты ни при чем. Не мигранты очень даже причем, на мой взгляд, поскольку помимо безработицы, которая является большой проблемой для России, безусловно, в России есть ряд проблем. Вот. Но одна из них, собственно, миграция, которую мы обсуждаем. Существует факт, что в роддомах приезжают, воспользовавшись дыркой в законодательстве, не граждане России и занимают те же самые места. Я считаю, это В роддомах. В роддомах, да. детей, Это прямой вызов демографической политики России. Ну, предлагайте эту кровать господина Киркорова, он там, пускай рожает, его там любовница и жена, почему не хочет? А он же уехал в другую сторону мира, он не признает российскую медицину. Я не понимаю, Он лечит свою голову. Причем здесь он? Дело Пусть, в том, что а есть, зачем? Пускай есть дырка в законодательстве. наволоки потеряют наши врачи, пускай мигранты рожают, там женщины получается. Наволоки-то врачи потеряют все равно же.
Благодаря этих трудовых мигрантов сейчас у нас остаются прекрасные с опытом гинекологи, акушерки остаются. Нет, я не говорю... Киркоров не будет делать. Я говорю не про Киркорова, не про тех, кто принимает роды, а тех, кто приезжает рожать сюда, в Россию. Приветствовать сегодня российских Потому что на родине нет А вы вообще назовите мне, никаких есть условий. бесплатный род? Конечно. Да нет, никогда не было. Вы Как это? Вы знаете, сколько платит мигрант? Более 100 тысяч рублей. Кому он платит? Врача, посредник. Врачу или посреднику? Посредник. Врач-посредник является. Он берет. И он, этот врач, решение принимает. Где ему рожать и как рожать. Это Бесплатно. один из мифов. 3 дня и оттуда выкидывали человека. Даже человек просто заболел. 3 дня, все. Нет у вас, соответственно, страховки. У меня есть медицинский примеры, когда москвичка, женщина с ребенком не может попасть в ту или иную больницу, даже по скорой, потому что места заняты уважаемыми мигрантами уже. Федор, это ложь. Нет, это не ложь. Я как У нас прекрасная многодетный отец не скорая раз, медицина не в раз России, даже по сталкивался с отношению к этим. мигрантам приезжает. Из дома забирают. Я знаю, что все мигранты на зоне, когда схватки начинаются, женщина, они в зоне скоро подъезжают. Правильно. Не было такого, что не русского или там русского человека скорой. Всегда приезжали и забирали в роддомах, рожают полноценных детей. Я очень благодарен Не медицине про роддом, российской. а в частности в детских больницах нет иногда мест из-за этого. Тогда как получается, тогда мы же предлагаем всем рожать, при этом нет роддомов, что места получать. Надо Путину передать, чтобы говорить, уважаемый Путин, Речь а вы предлагаете всем речь рожать, идет о а в том, одно что время вы все будут рожать. предлагаете России взять на себя функцию такого инкубатора великой таджикской нации. Я вам только сказал, помощью каждый визов 4-й таджик уже служит в и так вооруженных далее. силах. Они пригодятся вам. Ну, Все равно войн не будет. что Без у войны нас- мы не обойдемся. это Опять будут вы таджики говорите, или что узбеки каждый стоять защищать четвертый, российские границы. можно там, значит, опровергать, наверное, эту статистику и так далее. Это все несколько голословно. Цифры вообще, которыми оперирует официальная статистика, они очень относительны. Господа, в мелочах можно копаться бесконечно. Вот я вижу, что существует у нас две точки зрения, которые все-таки не могут нащупать общий вектор совместного существования, имеют различные пути для решения достаточно существенных проблем. И в завершение нашей беседы я хотел бы попросить наших оппонентов буквально по минуте высказаться о том, как вы думаете, как нужно решать проблему, которую мы попытались сейчас обрисовать. Давайте с вас начнем. Независимо, какое-то решение будет принято на уровень власти, на уровень руководителей стран СНГ, потому что мигранты оттуда в основном, сейчас все удары только по ним будут наноситься, всегда должен быть разум, должен выиграть в этом положении. Наша задача создала первый день защита трудовых мигрантов. Сегодня уже получат не только Таджикистан, а практически все трудовые мигранты, которые приезжают в Россию. Они к нам обращаются. Голос должен быть их услышан на уровне не только партий, которые новейшие в России появляются, до Государственной Думы, различные комитеты без Государственной Думы, есть Совет Федерации, есть комитеты, которые созданы при президенте по правам человека. Если это все будет находиться под контроль руководства страны, и считается руководство нашего государства России, что приемлемо сегодня находиться в таком, значит, в положении, как сегодня мы видим, приход трудовых мигрантов из Таджикистана, улучшит их жизнь и условия, мы всегда за. Если будет продолжаться в таком плане, который сегодня есть, мы как общественные деятели, единственное то, что мы можем говорить и в средствах массовой информации, у вас в каналах и других, соответственно, печати, что введение вызова в режим, который предложен нами, это более будет цивилизованно. А где-то выиграть все, в первую очередь российских граждан и российское наше государство. И ваше мнение. На мой взгляд, необходимо, во-первых, ужесточать ответственность и для работодателей, и для работников за нелегальную миграцию. Об этом говорит партия Родина. Во-вторых, мы предлагаем создание частных агентств по трудоустройству мигрантов, чтобы цивилизовать этот поток, эту практику, и заодно определять, где, в каких сферах нам наиболее нужны мигранты из ближнего зарубежья, а где они не нужны, и где приход таких людей просто будет негативно сказываться и на местной ситуации, и на них самих. Вот. Третий момент – это все-таки должна быть выработана программа культурной адаптации и интеграции приезжих в российское общество. В том числе это экзамены по истории, по русскому языку, не только для таксистов, но для всех людей, которые собираются здесь долго работать и жить. Вот. И хотелось бы обратиться к движению трудовые мигранты, таджикские трудовые мигранты. У вас есть здравое зерно, конечно, в рассуждениях, но мне кажется, что вы должны все-таки направить всю свою энергию, усилия на то, чтобы
попытаться объяснить своим согражданам, что надо, конечно же, брать судьбу своей страны в свои руки, не искать счастья где-то на чужбине, а все-таки делать так, чтобы 90% граждан Таджикистана хотели бы жить не в России, а хотели бы жить в Таджикистане. И тогда мы сможем построить нормальное евразийское сообщество, нормальный Евразийский союз, где в каждом его сегменте была бы комфортная и достойная жизнь. Если все будут рассчитывать только на Россию, что здесь будет им, значит, хорошо, комфортно, а свою родину они просто забудут и будут к ней относиться как к инкубатору, а потом уходить, то вот эта практика кукушкиных гнезд таких, она, мне кажется, приведет к новым конфликтам и новой войне в геополитической перспективе. Вот этим мы должны сейчас заняться. Надо управлять будущим, а не только территорией, чем занимаются сейчас все. А визовый режим, ну, это одна из таких чиновничьих хитростей, которая просто позволит на время снять напряжение и подзаработать немного денег, в том числе и на несчастных мигрантах. Спасибо, что пришли, спасибо, что выразили ваше мнение. Я надеюсь, что именно в таких диалогах в конечном итоге и будет получена правильная модель формирования будущего общества России. Спасибо. Мы продолжим обсуждать эту тему. До свидания.